Мифы могут разрушать наши отношения. Один из таких мифов, что наш партнер должен понимать нас без слов. Такой миф точно может разрушать отношения, так как предполагает некоторое нереалистичное ожидание от нашего партнера. Мы воображаем, как будто бы мы маленькие грудные дети, и партнер воспринимается как родитель, который должен угадывать буквально и понимать нас без слов. Но отношения строятся между двумя взрослыми людьми. И, соответственно, они предполагают наличие как минимум способности самому говорить о своих желаниях и потребностях для того, чтобы быть более понятым нашим партнером. Чем лучше мы понимаем друг друга, тем больше шансов, что наши отношения будут иметь продолжение и будут приносить нам удовлетворение.